снял меня? Ты что на меня наехал-то? Смотри. Что смотреть? Смотри, что? Смотри, ёпты. Вот, твой вопрос. Она его снимает. Ну все хорошо. Право иметь. А почему не снимать? Я снимаю нарушения. Какие проблемы? А кто что нарушил? Какие-то проблемы, обращайтесь в полицию. Вали отсюда. О, какие вы добрые, культурные. Да ладно, хорош, ты что творишь-то? Да это вы что творите? Зачем вы сейчас на меня Видел наехали? я с гипсом. Все хорошо, показали гипс, все, вопросов нет. Вы инвалид? Я инвалид. Все хорошо, проблем-то какие?